Бъйтия глава 38 мая RedfulEprivox.org Первия книги Моисеева и Бъйтия Глава 38 мая Бъйсче в то време отиде юда от брати и своя я, и прииде к человеку некоему от Оламитино и е може имя и раз. И виде тамо юда дъщер человека хананейска е и же имя Сава, и поятио, и вниде к ней. И заченше роди съйна и нарече име му Ир. И заченше ще роди и нарече име му Авнан. И приложивши роди на третия го и нарече имя Силом. Сия же бе в да роди сих. И поя Юда жену Иру, первенцу своему еже же име Тамар. Бъйз, че Ир первенец Юдин зол пред Господем. И убие го Бог. Рече же Юда Авнану, Вниди к жене брата Твоего и сувокуписи с нею, и в семя брату Твоему. Познав же я внані, яку не ему буде семя, Ба стегда вхождаше к жене брата Своего, проливаше сем'я на землю е же не дати семеи брату своему. Зложи пред Богом, яку Сотвори сие, и умертвии Сиго. Рече же Юда Тамарі невестце Своей по посмерти дву синов своих. Сиди вдовою в дому Отца Твоего донде же велик будет силом сын мой. Рече Бову Меси, да не когда умрет и сей, яко же и братья его. Отшече же Тамар седяше в дому отца своего. Умножеше се же дни и умре сава, жена Юдина. И отеше все Юда взейде к стригущим овце его сам, и раз пастире го доломитин, во тамно. И возвестише Тамаре невестце его глаголюще, се свекор твой восходит во тамно, Стришти овці своя. У нас же сверхширізи вдовства себе, се в врізолетнюю, и украси и седе пред вратає нані, я же суть на пути тамней. Ведеше бояку великба й сцілом, сей же не даде я йому в жену. И видив Юда возмнею блудницю Покрай бо боліце свое і не познає я. Се же к ней по темі речей, попустими вніт і к себе не позна, бо яко невестка й моест. Она же рече, «Что ми да си, а ще внидеше ко мне?» Он же рече, «А с тебе послю козли, ще коз от овец моих». Она же рече, «А ще да ми залог, донде же пришлеше?» Он же рече, «Ки залог тебе дам?» Она же рече, «Перстень твой и гривну, и жезл, и же в руце твоей, и даде ей, и вниде к ней, и зачава отроби от него» и въставши отейде, и свърже резолетнио с себе, и облече в риза и вдовства свой Послаже Посла же Юда козлище от коз рукою пастиря свой го от Оламитина, взяти за лог от и не обрете и Вопроси же муже и местато го и рече им, «Где ест блудница бъившия война не на разпути?» И реша, «Небес де да е блудница». И возврати се ко Юда и рече, «Не обретох». И человеци е местато го глаголют, не сте зде блудници. Рече же Юда, да имат та, но да никога посмеют се нам, аз послах козлище сие, тъй же не обрели си. Без че по трех месецех поведаше Юде глаголюще, «Соблудита мар невестка твоя, и се во отробе имат от блуда». Рече же Юда, «Изведите ю и да сожгут ю. Она же дома посла к свекро своему глаголюще,

Вземши же баба на на руко и го червлен глаголющи, се и зайдет перви. Ек даже вовлече руко, и аби и зайде брате го. Она же рече, що пресече се тебе ради преграждение, и прозва име ему му Фарес. И по ми зайде брате го и може бе на руце го червлен, и прозва име ему Зара. Конец 38 -я глава и бъйтия. This recording is in the